Амигос, где находится ваше место для счастья? Представьте себе то, что внутри каждого из нас горит костер, и мы можем назвать его костром счастья. Для того, чтобы костер жарко горел, для этого необходимо дровишки подбрасывать в него постоянно. Чем больше топлива, тем жарче он горит. Каким образом вы можете подбрасывать дровишки в ваш внутренний костер? Благодаря тому, что вы находите что-то внешнее, то, что может вас вдохновлять, может позволять вам чувствовать себя хорошо. Это могут быть люди, это могут быть места, события, все что угодно, то, что позволяет вам помнить о вашем счастье и о вашем костре счастья. Так вот, амигос, наш еженедельный месседж – это зажигайте свой внутренний костер счастья.